Первая? Эту? Вашу мать. Завтра. Харитоновская сеть. Еще кто-то. А, налим, зря ты его вспомнил. Прошлый год на собаке уехали на рыбалку. Она там сдохла. Пошли обратно пешком. По колено проваливались. По дороге шли, раздевались, все, ерду свешали. Там еще за 2 рубля вроде еле чего гал говорили, что за наша собака здесь. Погнали. В сторону деревни. Ихняя любимая сеть.
Пчелим. Морской таракан, что он в озере делает? Говорят, деликатес. Вроде бы тепло, да? Должно больше рыбы быть. Как это делается? Хоп-хоп! Есть контакт. Бля, чуть не сдуло прямо в лунку. Что значит хоботная? А? Чего? А, высокая? Высота? А где такой ставить-то? Что, такие глубины, что ли? Есть. И как ее, блядь, проверить потом? Дайте проверять. Еще один затрутик. Твою мат. Как хорошо ты вышел-то. Прямо душа радуется. Да, вот сетки один или почему-то. Все. Сегодня ветерок. А, бля.
Щука идет. Не вот. Всего лишь, блин. Чирок. Подаришь он мне. И оп. Полетел. Фу. Балуйся. О. Еще один. И харитошки пошли. Смачный харитон какой. О, тише, тише. Все, сейчас тебя освобожу. Пищит да лезет. Чайку порвал. Не. О. Что это? Куда? Туда?
Сопливая. Фу. Канина. Хуя. Что кто-то там дергается? Тише. Не рычи. А, реклама дает. Не рычи. Че за пиво-то? Я не буду. А, мотор, да? Чего? Пиво-то. Видел, да? Рекламу? Ага. Не рычи. Я сказал, не рычи. Безалкогольное пиво. Шутить. А мужик пойди. Что тут наделал-то такое? Это вот явно не она вообще. Намотано было тут. Вытягивай. Плавала рыбка. Смотри, уж какой.
крутая сторона. Как так? О, кто-то идет. О, чирок.